Ребят, сегодня мы будем туториал, как сделать, пройти уровень. Вот. Уровень 19 пройден. Очень легкий уровень. В одних запутываешься, в других вообще можешь проходить. Я, кажется, буду такими темпами через 100 лет накоплю себе на Roblox. Ну ладно. Я как будто миллиарды лет прошло, а я пытаюсь все-таки пройти. Я, наверное, попробую рекламу все-таки. Сейчас, подождите. Да уж, конечно. Сколько этих реклам. А я все-таки, ребят, снимала. А то я просто... Что мне нужно сделать? Что-то написано. Ой, какая балдыня. Так, просто снимаем видео. Сейчас я вам покажу такое. Так вот, мы уже на уровне 33. И вот за 2 миллиона 10 алмазов. Это так мало. Лучше получать в основном всегда по пару штук. Ну там, ребят, все будет остальное легко. Пару уровней. Но я говорю, ребят, очень тут быстро сундуки получаются. Поэтому у вас будет чаще шансов на алмазы. О, капец, сколько у меня уже 10. А сколько у меня? У меня 110 тысяч. Капец, как много. И 9891 один алмаз. Если включила, да, я включила вас. Идет это 2 минуты видео. Вот, мы нажимаем «Нет, спасибо», если вы не знаете. Эти алмазы, их очень становится все меньше. Вот, дает. Вот 30, вот у нас. Вот эти сундучки, как понять, что уже вот сундуки такие есть. И вот. Открываем сундук. Их что-то. Ух, и тут у нас выпадает 6 алмазов, 10 тысяч монеток и такие возможности. Забираем все. Уровень у нас 37. Это чтобы выкупить, а это снимание алмазов. Как вот выкупить? Сейчас мы посмотрим, что можно будет выкупить. У нас ничего пока что такого нет. Ничего мы так сильно не собрали. Короче, ладно, продолжаем. Тут у вас буду сразу спрашивать, вы хотите на Roblox или на ДТП? Ой, что? Эй, пол куска сожрали. Не знаю. Мы будем так до конца моей жизни, кажется. И что-то легче. Аж вообще уже как-то играть перехватывается. Но все-таки аж не сложно за это. Я бы дали побольше бы алмазов дал. Эх, я такая буду счастливая, когда заберу тех 10к. Ну ладно, продолжаем. О, как уже тяжело играть перехватывается. Я в конце, ребят, вам покажу, как эта игра называется. Там можно робоксы собирать и т.д. Ну, может, где-то монетки. Короче, разных игр. Только будет популярных. Кто вообще? Прописывать жалко нельзя. Вот это минус. 130к у меня. Даже монеток больше, чем алмазов, ребят. Ну. 4 алмаза, так мало?
становится меньше, меньше, меньше. Короче, вот так вот, вот так. Мне кажется, вам не понимаете, что это пролез. 3 алмаза, ладно, получаем больше. Подождите. Наконец, ребята, интернет тут уже не прогружается. Но интернет придется включить, потому что очень мало монеток. Ну ладно. Что заберем 3. Сейчас опять я включу интернет. Ой. Вот, я сейчас включу. Вот, все включено. Наконец. Вот так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не лагает, кажется. А, у меня достаточно места. Ага, конечно. Просто прогружаться. О. Чё вы тормозили? Фу. Включаем больше, конечно же. Это мне нравится. Whoa, look at this, 100K. Okay, so right now Это we не have вот так. 208 Ребят, Robux. And we're да, gonna у него... refresh our page. А почему у него 200 роботов? Он может себе 1K нормальные Robux. вещи Oh позволить my как? gosh, I'm so rich. You want free Robux? 200, да, конечно, да, вот это... Такое не говорят, что второго раза, что вот 50 рублей. Вам придется играть, пока вы не накопите хотя бы сколько там надо. Я закачала эту игру с котятами. И там было, короче, типа тоже надо было собирать, только надо одного котика создавать. И я весь день пробыла, чтобы заработать. А там надо было заработать столько этих алмазов. А я заработала за один день там где-то 440 где-то наверняка, даже меньше. Короче, это был ужас какой-то. Просто больше. Да блин, а что так мало? Капец, какой ужас. Сейчас будет, ребят, по одному даваться. Капец. Что за беспределы? Ребят, заметьте, что я вам показываю на крикам, просто самой как-то. А потом я могу вас случайно не открыть. Ой, я уже думала, я вас выключила. Да капец, я же даже ничего не нажимала, ребят. На, хая, рыба. Вот он, настоящий пельмень. Внутри много-много. Хая! Рис. Хуя! Прикольная игра. Целого о май гад, мужчина, б. Короче, опять то же самое. Хай-я! Рыба. Мисс. Так, вот. Так. 46 уровень. На 46 уровень мы набрали 9961 сервер. Один, ребята, маска вообще будет, что ли, 0? Вы что, прикалываетесь? Вы уже слышали о том, что можно получить призы, просто снимая видео? Текст, нажимаем вот сюда. Поисковичок. Вот сюда вот пишем слово. Ребята, они уже прикалываются надо мной. Что за бред?
Ребят, это ужас. Как я... Я не слепая. О, ребят, я так устал. Ладно, ребят, я вам покажу сейчас. Название игры онлайн на Туви. Я хочу вам, ребят, сказать, что это было самое мое долгое почти видео. 10 минут. И всем, ребят, пока. Удачи вам.